Вот здесь молодой лес. Он не сам вырос. Владелец этого леса вырубил старый, и он посадил на месте старого молодые деревца. То есть не просто вырубка леса идет и продажа, но и восстановление. Вот. Елки, березы. Ну, это очень хорошо, потому что в большей массе сажают в основном елки, сосны.